Друзья, это уже не в первый, не во второй раз в канун дня рождения моего самого любимого и дорогого мне поэта Юрия Давидовича Левитанского у меня рождаются строки, ему посвященные строки, в которых я веду с ним разговор длиною. В жизни это громко сказано. Долгий разговор. Разговор у неподброшенного в камин полена. Эпиграф. И стоят холода, и стоят над землей холода. Юрий Левитанский. Разговор у неподброшенного в камин полена. А все-таки было хорошее, гори оно синим огнем, снегами просыплется крошево то время, и мы с тобой в нем, то наше безумное время, морозное, горькое оно, готовится к чаю варенья, и радость снимает кино. Да, ты не ослышалась, радость, которая скрыта от нас, она подбирается, крадучись так, что не ломается наст, и холод пока не отступит, и ветер стучится сильней, но где-то на скользких уступах лед тает, и камни вполне, растрескавшись, снова готовы дать жизнь нам так нужной траве. Вопрос ли нам слышится, кто вы, о тех, кто пока нас правей? Хотя нет, не станем мы спорить. Мы варим варенье, и мы находим для веры опору среди воплей сплошной кутерьмы, в касаниях нежных друг к другу, и в том, что нам нужен лишь звук. А ветры гуляют по кругу, но булькает нечто в тазу, то нечто, что ветра сильнее, сильнее, чем время и век. Нет, мы не промолвим, что смеем, никто из нас не опроверг ни горечи, ни отчуждения, ни страхов, что были и есть. Мы просто лелеем вхождение в тот мир, где не властвуют лесть и скверно, где все не пустое. О чем я? Не все мал-мала. Ты шепчешь, а может, не стоит? Молчу, и густеет смола.